вами Ваня Плей, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Я скачал тут пару карт и раз мы поиграем на цій карті. Це карта из как она называется? В общем, сами увидите. Я, конечно, там половину карты разломал, но это не точно. Так. Вот. Да. В общем, хорошо. Я когда найду это место, включу. Раз, два, три. Ой, простите. Раз, два, три. Ну вот я нашел это место. Вот такой гараж. Я, конечно, перешел и встретил вот такие машины. Я инвентарь очистил, чтобы взять. Вот ключ. Да, морковь палочки, но... А это синий вроде пещерный паук, а красный простой. Ну хорошо. Вот так она работает. Наводим. Там появляется вот. И мы начинаем ехать. Вот. Если забрать, мы останавливаемся. Эту карту можно скачать в программе MCP Masters. Там есть карты. Просто так ездить. Конечно, по ступеньках стану. Если так вот так задерживать, она быстрее едет. Если так, то... Вот, смотрите. Как так едет. Вообще. Вот как так едет. Как так едет. Видите? Тут есть специальная карта. Я люблю на цій карті грати по сеті з людьми і робити перегони. Так, я ще стану где-то тут. И чтобы вылезть, надо вот так нажать на прыжок. Ее можно убить. Да, это странно. Ее можно убить. Ой, эндермен, прости. Возьму мячик. Вот. Так как я и сказал, да, это простой паук, а это пещерный. Тут еще TNT вот такие вот. Так, что еще? Тут решетка, лестница, стеклянная панель, стекло и железная дверь поменялась. А тут что? А тут заместь каменной породы вот такие. Я хотел взять мячик и покажу, как взрывается TNT здесь. Так. Вот, убили. И вот, она выпала. Вот. И смотрите, сейчас пойду там, где я взрывал. Ого, что это? Это третье место. Второе. Первое. Ой. Я случайно. То есть такие крутые машины. Вот. На середине ничего нет. А жаль.
В этой только нет. В этой нет. А в этой... а в этой есть. Круто. Посидим. Бля. Вау. Это что? Это вроде... Да, это... как оно называется? Вот. Стержень края. Так? Ну да. Вот. Стержень края. Так, видим. И, например, вот тут я взрывал. Неплохо взрывается, нет? Тут я спавнил этот. Вот так он выглядит. Прикольно. Как реальный бензин. Так. Что? У меня здесь котик. Новенький. Его уши так круто стоят. Простите, я тут ем шоколадку. Вот. Видите? Взрывается нормально. Вот здесь я клал каменную породу. Вот. Ну, я сейчас зайду на иншу карту. И там встретимся. Раз, два, три. И да, это квадратное приключение, как оно называется. Я тут не буду выживать, только из друга. Ну, або на видео. Бля. Скажите, если будете хотеть. Если будете хотеть, то я буду снимать сам. А если нет, то это и с другом буду снимать. Вот тут житель. Я смотрел несколько раз кубы, как оно называется, приключения. И прикольно просто. Я ще тут не виживав вообще нічого. Лише подивився. Ого, сундучок. Тайник. Добре. Так, тут кровать. Тут кровать. Так. Ну. Только... Да что не упасть. Парку, бля. Вау. А внизу... Круто выглядает. Вот там еще один куб. Чи это не куб там? Там тоже еще один. Да, тут зима. Тут полная зима. Там дом. Круто. И сид. Чи сид. Не помню, как это называется. Сид, часит. Не сид, вроде. О, какое дерево. Сейчас вылезем на него. Вау. Зима. Пустыня. Внизу. А наверху. Там. Как она называется? Блин. Я не помню. Блин. Бля. Гребаный. Стыд.
Выпал из мира. Ну прям выпал я. И бум. Бля. А что себе? Ноги поломал. Да я ж Дэдпул. Дэдпул, чей как. А ну погоди. Ну вот, я ж Дэдпул. Я ж не умираю от переломов. Так, вот, лодка. Что-то. О, под воду идем. Идем под воду. Круто. И все? Круто. Так. Бля. Вау. Ну хорошо. Всем, погодите. Всем удачи, всем пока.